Йоу-йоу, Кокраш на связи, рэп-группа «Муравейник». Я пришел на концерт рэп-группы «Многоточие». Но я не один, со мной мой бро. Как его зовут? Бабай. Бабай здесь. Ты готов слушать настоящий русский рэп? Можно материться? Нет, да? нельзя. Я пипец как готов вообще слушать настоящий русский рэп. Поднимайся по эскалатору. Я быстро. Где-то там, где концерт, улица начинается, свет, попробуй поднимись выше. Многоточие, многоточие. Ебой. Покажи мне правду в океане лжи, отыщи мне ложь в зеркале смерти, расскажи, как жить, умирай каждый день. Я не хочу быть, если приходится небо, не понимаю как. Йоу, народ, ну что, мы встретили первого фаната группы «Многоточие», прямо здесь, поднявшись сюда. Дружище, как тебя зовут? Александр. Как давно ты слушаешь группу «Многоточие»? С 2004 года примерно. 2004-го? То есть, когда вышел альбом «Жизнь и свобода», ты еще, наверное, не слушал группу «Многоточие», да? Мне было 14-15 лет. Ну да, 10 лет рановато слушать группу «Многоточие», а в 14 вообще само то. Я бегу от себя, от шуткой реальности. В нормальном состоянии чую привкус ненормальности. Простые формальности доводят меня до крайности. Я не вижу в этом даже доли случайности. Такая тема была, то, что я рос в Верхянском районе. Была тогда, технологически вот это вот, как у брата 2, как у Бодрова, короче, вот эта вот вся эта тема. Диски крутил, короче, все дела. И все. И вот так вот и прогоняло вот это вот все. И это меня ментально, понял, да, ментально сохраняло. Подожди, мозги пусть забудут это снова навсегда. Изменить этот мир, вот наша судьба. И пусть любая беда меня скрывает с пути. Я все равно буду идти, ведь надо дойти. Пожалуйста, как вас зовут? И как вы познакомились с творчеством «Многоточия»? Меня зовут Дарья, и я знакома с творчеством «Многоточия» еще со школы, я 91-го года рождения. Меня очень сильно ругал папа, что я слышала такую музыку, но я не могла остановиться, это очень классные треки, и поэтому я очень А какая сильно любимая фанат. песня? У меня вообще любимая песня, она не очень популярная, это на стихи Цветаевой она. Не уйти от дежурных витрин в моем городе. Во-первых, я, как и большинство людей здесь присутствующих, слушаю их с самого детства, можно сказать. То есть, мне 34 года, и всю свою сознательную жизнь я их знаю. Познакомился, когда начал заниматься концертами. Соответственно, мы сначала у нас были рабочие отношения, потом мы стали как-то дружить, больше общаться, и со временем я начал делать им концерты по всей стране. Зачем я нужен тебе? Почему ты каждый день ждешь, что я приду? Ложь волоча за собой, что я значу для тебя. Ты отвечаешь все, прячь глаза, нервно слезы утирая. Когда они только начали выступать, я еще был вообще маленьким. Мне очень нравится, я жду то, что будут старые песни, надеюсь, сегодня. Я спину мету, как кричал на встрече парень. Ты вернешься теплый ветер свободы мне в лицо подул. С надеждой на завтра в этот новый мир шагну я. Знал отлично, все по-другому на свободе. Здравствуйте, меня зовут Маша. Отлично. В каком году вы узнали о «Многоточии»? Ой, в 2000 году, наверное, в 2001 даже. Хорошо. Какая Очень. ваша любимая песня? Откровение. «Откровение»? Да, это с первого альбома «В жизни так бывает». «Жизнь и свобода» первый альбом. Супер, супер. Ну какие ожидания от концерта? Да. Давно они приезжали уже в 2014 или до 16 или 17 году. Вот. Примерно такие же хорошие песни послушать, потанцевать. Ты нужна мне больше ночей. Откровение слез моих тебе звездных. Ошибки летят себе с подшивки. Ты зайдешь опять ко мне вновь. Это песня «Когда-то раньше». Там филигранный куплет Кузьмича. Если Руставели сегодня его зачитает, то это будет для меня восторг и оргазм. Мои глаза мир рушится на мелкие части. Мои глаза, вы все уже грубо говоря, все. Я ждал определенные песни, подозревая в душе, что их не будет. Там когда-то раньше я хотел послушать, поднимаюсь выше песню. Я примерно понимал, что их не будет. Но в то же время я услышал другие песни, и под эти песни у меня прям был эмоциональный жесткий всплеск. Я услышал песню «Глупо было бы», я вспомнил, как я слушал ее в общаге. Я прям окунулся в эту общажную жизнь. Прям вспомнил, как я сидел в комнате общежития и слушал песню «Глупо было бы». Это прям
был эмоциональный удар один. Глупо было бы не замечать, что происходит. Родину продали, задарма нефть уходит. Молодежь из деревень ломом валит города. Там, где нужен юный. Меня зовут Андрей. Алексей. Ну, в каком году? В 2000-м, наверное? Может, в конце 90-х? 2001, скорее всего. И какой трек зацепил прямо? Жизнь и свобода, белые братья. На сердце боль. Вот такая вот кассетка. Этой кассете 25 лет. Нет, это «Жизнь и свобода», альбом, которому вот 25 лет. То, что важнее любых слов, любых понятий и суждений. Это то, что придает нам силу творить и любить. Это жизнь и свобода! Иван увлекся творчеством еще с детства, с кассет, альбом «Атом и сознание». Расскажи, как для тебя не пустили? Когда-то пытался на концерт попасть в 2012 году. И на входе, да, на входе не впустили, потому что не было 18 лет. Меня зовут Ольга. Творчество многоточие. Ну, блин, лет, наверное, в 12 мне было или 13. Ну, какие там популярные? «Щемит в душе тоска». В жизни так бывает. Ну, вот с тех времен. А новый альбом Руставели послушали? Нет. Ну, надеюсь, послушайте, да? Белыми листьями зацвело небо, голубая моя, лети по свету к белому солнцу. Трек, в котором используются вот эти вот слова. Семьи. А так, конечно, очень отрадно будет, если сегодня будет исполнены песни такие, как «Что стоит». Я так часто оставался один, с душой разломанной. Строки, что так долго рождал, на полу обрывками груздятся мной среди кучи хлама. Еще одна драма, очевидно, тупик в конце дороги. Ноги еще могут идти, но идти некуда. Надеялся, что все-таки зачитали трек «Что стоит». Публика просто была в восторге. По большому счету, сегодня на концерте те треки, которые я желал мысленно, да, которые я хотел услышать, они сегодня все были исполнены лидером команды «Многоточие». White Hot Ice, очень крутой парень. Прям влетел в новый трек, который он сочинил. «Белый снег». Как темно искал ночник, как дурак нашел покой. Якутск – самый холодный город тура «Многоточия» этого или были еще холоднее? В этом году, если брать именно «Многоточие», наверное, да, самый холодный город в туре «Многоточие». 25 лет альбому «Жизнь и свобода». Кайф, кайф. Но мы сегодня согреемся все. Я думаю, да, мы специально приехали, чтобы сделать чуточку теплее. Кайф. Якутск. Темная дорога, неровной походя, со струей контролевая не порожня. Темные подъезды, прокуренные ночи, никому не верящие больше. Я одинок. Вы думали, что я вправду? Привет, девчонки, как дела? Здравствуйте. На Многоточие пришли? Да. Отлично, увидимся. Хорошо. Так, Что вы сегодня не поняли на многоточие? так, что-то я говорил. Про друзей. Моя любимая песня про друзей. Если он зачитает на этом концерте этот трек, то я буду просто тоже в восторге и испытывать те же самые чувства, что Бабай. Восторг и оргазм. Он никогда не будет искать себе место потеплее, и никогда не будет, как его висеть на твоей шее. Не будет веселиться, когда тебе хуёво, когда все отвернутся, он один сдержит слово. И был момент, когда мне казалось, что на сцену выскочит мастер Спенсер и зачитает свой коронный куплет. Когда-нибудь в жизни каждый что-то, и ты О, и мне кажется, что я прямо сейчас слышу
трек «В жизни так бывает». Пойду-ка я послушаю. Вы, наверное, подумали, что Руставели на самом деле зачитал «Жизнь так бывает». Нет, я, конечно же, сделал нарезку из Rap Music 99-го года. Я думаю, этот трек никогда он не исполнит. Но продолжаю надеяться, верить и любить. Впервые в Якутске. Что-то не слышу. Помогайте, поехали. Зачем я помню те дни, когда с тобой мы окунались в море солнечной любви? Тогда мы чувствами не игрались, это было как в сказке. Вся жизнь перед глазами, казалось, был заполнен и издушными мечтами. В жизни так бывает. Впервые в Якутске зачитали нахуй. Это пиздец. Это разъеб нахуй. Подожди, Это было круто. Сейчас еще версия без мата. Зачитали «В жизни так бывает». Это было очень хорошо. Нам очень понравилось. Очень приятно было. Это было жестко. Ну и, конечно, когда в конце Руставели сказал, что сейчас будет исполнена песня, которая будет не исполнялась 20 лет, и прозвучала «В жизни так бывает», для меня это было вообще откровение. Всем, кто столкнулся с этой бедой, всем беспризорным душам посвящается. Сердце боль, я смотрит небо, что ответа. Душа не верит в то, что нету, тебя уже нету. Тебе душа тоска, ты сидит сигареты, ты кидается в глаза, как будто слезы, пытаясь выжить. Я просто в шоке. Муравейник рос на треках группы «Многоточие». Это супер-мега крутой концерт. Просто это самый лучший концерт, который когда-либо проходил в городе Якутске. И я жду вас соединения «Многоточия», Руставели, Кузьмич, классический состав. Что об этом думает мой лучший друг? Я жду Гену Грома. Запись пошла. Мы находимся в центре города, на площади Ленина. Я хотел бы отметить шмот Руставели. Он был в хендболе классическом. У него была футболка, я обратил внимание, хип-хоп курил. Короче, Кокрош, у меня что-то хуйня какая-то с фронтальной камерой, поэтому я буду снимать тебя, а читать сам. Конечно, давай. Я хотел зачитать начало трека «Когда-то раньше». Давай. Фу, блядь. Когда-нибудь. Давай. Когда-нибудь я выберусь из этого болота, где мне трудно дышать, и нету слова свободы, где искусственный рай порождает шторм души, где в уши долбятся мертвые души, нахуй. Так было? Так, точно так. Точно так.